Здравствуйте, друзья! Начинаем сегодняшний вебинар «Эзотерический сталкер. Путь к самопознанию». Вебинар с Андреем Дуйко, 13 декабря в 18:00. Хочу поздравить всех Андреев сегодня с Днем Ангела. Сегодня День Андрея. Счастья всем Андреям и любви. Помните историю Андрея, когда пришло 20 тысяч человек спасти Андрея, он отказался от спасения, потому что посчитал, что люди, которые не христиане, не имеют права требовать спасения и так далее. И сказал, что я уже к Богу стремлюсь, и является прообразом человека, который осознанно пошел на смерть ради своей идеи, своей миссии. Ну, очень похоже на подвиги Бога. Ну что? Сегодня вы написали мне прекрасные сообщения, сегодня постараюсь на эти сообщения вам ответить. Итак, Алекс Дритер. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Вы как-то говорили, что 10-15 людей в правительстве ваши ученики. Так почему же тогда все у нас так нескладно с коррупцией и законами для людей? Зачем они туда шли? Это очень хороший вопрос. Спасибо вам за это. Ответ тоже есть. Когда у нас развалился Советский Союз, то Советский Союз состоял из людей, которые были во власти. Когда Советский Союз сменился, то постсоветские начальники стали руководить советским пространством. В России это был Ельцин, в Украине, кстати, Ельцин совершил государственный переворот, после чего разрушил Советский Союз и после чего незаконно, посредством непонятно чего, стал президентом страны. То есть, когда граждане РФ говорят, что вы там скакали в 2000 каком-то году, то можно точно так же задавать вопрос, зачем вы скакали и разрушили Советский Союз. Что же вы в Москве скакали-то? Надо было не скакать. Тогда было бы все по-другому. Вернемся к теме. В правительство практически во все постсоветские страны стали в правительстве постсоветские люди, которые никогда не знали, что такое демократия и как строить демократию, что такое, наверное, любовь к людям и вообще хорошие отношения. Они построили такую же систему, которая называется система коррупция. Когда система коррупции была построена, то одной из задач систем коррупции заключалась в том, чтобы зарабатывать на чем там. Усложнить, допустим, пенсионные документы для того, чтобы люди сами добровольно отказывались от небольшой пенсии, для того, чтобы потом снимать эту пенсию и делать из этого. Так у нас появились миллиардеры, руководители пенсионных фондов. Так у нас появились руководители, которые там занимаются от налоговой до еще чего-то. И сама эта система построена по принципу вот такой несправедливости, общей системы, которая была навязана. И первую эту систему построили постсоветские лидеры. Целью этой системы было заработать денег на том, чтобы, как и раньше, обворовывать целую страну. Что построил Советский Союз? Давайте сейчас сделаем все для того, чтобы это своровать или обворовать. Эта система, она укоренилась, и эта система начала продвигаться. В этой системе каждый, кто приходит в эту систему, этот человек, он ориентируется на то, чтобы зарабатывать с одной стороны, и с другой стороны придумывать схемы для того, чтобы зарабатывать дальше. А как же нужно изменять это все? Дело в том, что изменить систему можно только в том случае, если человек ориентирован работать и зарабатывать на том, что он является специалистом. Вы видели хоть одного человека, который является специалистом в области, допустим, политики? То есть, если взять людей, которые в политике работают, кто они? Они кто угодно, они юристы, они кто хочешь, но они точно не политики. Где есть институты власти? Закончили ли они эти институты власти? Являлись ли они успешными в этих институтах власти и так далее? Ну вот как-то так это все устроено. Чем же это отличается? И самое дно этого всего, оно заключается вот в чем. Когда люди начнут воспитывать своих детей и говорить о честности, когда люди начнут говорить о том, что честно быть честным, о том, что влазить без очереди это плохо, о том, что брать взятки это плохо, о том, что быть человеком, который не заработал и забрал, это плохо, то есть когда это проявится и укоренится в культуре, то после этого сама система со временем изменится. А так у нас взяточничество, коррупция, схемы, это все нам передал Советский Союз, и мы это все точно так же принимаем и точно так же живем. В тот момент, когда мы даем взятку врачу, или даем взятку милиционеру, или даем взятку кому-либо, мы поддерживаем общую систему коррупции, которая есть. Почему она должна меняться? Люди, которые попадают в общую систему, они попадают куда? Они попадают в систему, которая была построена в самом начале. То есть она была построена в
1991 году, когда без нас и без нашего желания была принята Конституция, кто ее принимал, кто ее писал, что в этой Конституции написано и так далее. С этим всем можно очень спорить, в дальнейшем это все коррупционно обрастало, сейчас мы имеем государство, это большие часы. Вы думаете, что если из часов достать винтики и поставить другие винтики, они будут работать по-другому? Нет, они поломаться могут. Но вот так поломаться могут часы в случае, если люди говорят, что нам это не нравится. Вот когда люди говорят, нам это не нравится, мы хотим по-другому, то это требует замену часов. А замена часов не всем нравится, потому что замена часов это прежде всего замена тех, кто сделал прослойки между людьми и государством, тех, кто сделал коррупционные схемы и зарабатывает на них и так далее. А люди, которые хотят во власть, зачем они хотят? Они хотят туда, потому что там можно не работать и зарабатывать, потому что там можно иметь имя, и потому что человек может сказать, я ордена Ленина, имени там такого-то, такого-то, а на самом деле это человек, который может там плохо думать, плохо учился, плохо думал, плохо относится к близким, их же никто не отбирает. То есть они туда за счет систем таких попадают, в этой системе они потом процветают и так далее. Почему я говорил о том, что есть люди, которые туда попали? Дело в том, что попасть туда не так легко, нужно быть либо очень везучим, либо кого-то очень знать, того, кто хочет своих людей ставить. И ученики школы, которые начинали использовать методы какие-либо, которые я даю, там методы привлечения денег, методы привлечения успеха, методы фортуны и так далее, то они стали и директорами банков, кто-то стал директорами там, от минимального бизнеса, потому что у человека было стремление стать в минимальном бизнесе успешным, до максимального. Человек не хотел никогда работать, ничего делать не умеет. Вот государство сжалилось и сделало его руководителем. Теперь он может ничего не делать, придумывать схемы о том, как зарабатывать и ездить на вечеринки. У каждому свое. Пусть так будет, мир идеален. Поэтому, когда вы говорите ученики школы, а что они должны сделать? Сделать революцию и сместить их или смести эту систему? Она же начинается с Конституции, законодательных актов, с юриспруденции и так далее. Все вообще не так работает, как люди думают. Они думают, что изменив одного человека, можно все изменить. Нет, есть коалиции стран, которые заинтересованы в том, чтобы был какой-то... Вот. Что сейчас происходит? Украина не хочет быть в коалиции стран постсоветского пространства и хочет быть в коалиции стран европейского пространства. Кому не нравится соседней стране? Почему? Если люди будут зарабатывать большие пенсии, у них будут возможности много зарабатывать, будет большой доход и так далее, то тогда они будут в шоке. Целая страна может сказать, мы так не хотим, потому что у нас пупс руководит нами на протяжении 30 лет, и у нас до сих пор дорог нет, и пенсии маленькие, и вокруг коррупция, и людей убивают, закрывают, несправедливость и так далее. Только пропаганда там это все делает, говорит, вот у нас хорошо, у нас последние выступления, там у нас плюс 20%, плюс 70%. Хватит заливать вообще, что за брехня. И люди все беззубые. Короче, хороший вопрос, но что вам сказать? Ученики есть, которые во власти, есть, которые в НАБУ работают, есть, которые работают в министерствах, есть, которые еще где-либо работают. Но как это обычно происходит? Хороший человек, он хорош до того момента, пока он не становится большим чиновником. В тот момент, когда человек становится большим чиновником, то его жизнь делится на две части. Она делится на тех, кто может приносить ему деньги в конверте и не может приносить. И он с этими общается, они для него друзьями, кто его кормит или кому он должен отнести. Вот это его уровень. А когда к нему приходит такой человек, как я, даже несмотря на то, что он является учеником школы, то он делает это неохотно. Кривится, говорит, да, я прошел, но в общем-то то, что произошло, это все я сам и так далее. И мы там страну спасаем и так далее. Все это на самом деле своего рода двойные стандарты. То есть между собой или в своих кулуарах они разговаривают об одном, люди там не участвуют, потому что там участвуют схемы. Как это происходит? Допустим, есть за границей компания крупная, она говорит, вот мы хотим в этой стране сделать так, чтобы целая страна взяла у нас кредит. И целая страна говорит, зачем нам брать кредит, мы сейчас возьмем займ у народа.
или начнем кредиты давать, люди начнут выплачивать. Он говорит, давайте мы так не сделаем, примем закон. Что нам для этого надо? Надо 300 человек, которые там в Верховной Раде находятся. Давайте заплатим каждому человеку там такую-то сумму денег, руководителю Верховной Рады, и заплатим начальнику страны. После этого начальник страны говорит, о, хорошие деньги, а за что? Ну, понимаете, вот такой закон, он такой сложный, что, а о чем закон? Ну, этот закон говорит о том, что хочет другой человек, который находится в другой стране, заплатить нашей стране, дать кредит нашей стране, для того, чтобы Украина там, допустим, в конце года выплатила это. Ну, так это хорошо. Ну, конечно, хорошо, всем хорошо. А какой процент? Ну, там 4% нужно заплатить, или там 7%. Это гарантированный кредит. Нашелся там, допустим, Сорос, он отдал деньги, все проголосовали, заплатили и в конце года выплатили. Казалось бы, ничего плохого, но на самом деле ничего хорошего. Обогатился один человек, а так бы могли люди заработать на том, чтобы Украина сделала кредиты, вывела кредиты во внутреннее пользование, люди бы попользовались, заплатили бы деньги, страна бы процветала. А так этот кредит дал Украине человек, после этого этот человек заработал и деньги эти вынес. То есть деньги выходят из страны, а не выводят там черный капитал в белый. Ну пусть этим всем занимаются экономисты, я на самом деле являюсь совершенно не специалистом в этой области и не являюсь экспертом, который бы мог говорить. Я могу сказать, что в целом, почему так происходит? Большинство людей, они не знакомы ни с юриспруденцией. Там, допустим, человек там исторический факультет закончил, начинает заниматься в Верховной Раде. По идее, там люди должны быть, которые знакомы там, с экономикой, они должны быть знакомы с бизнесом, они должны иметь, возможно, какое-то соответствующее юридическое, экономическое образование. Ну а кто там находится? Ну, вообще не те. Ну пусть будет так. Нам-то что? Здравствуйте, уважаемый Андрей Андреевич. Скажите, пожалуйста, какое эзотерическое значение имеет эхо? Эхо — это движение энергии. Если человек говорит, там, допустим, перед человеком находится большое количество людей, и человек хочет, чтобы слышали его мысли, он обводит этих всех людей и делает эхо. То есть в голове говорит там какое-то слово, которое должно возникнуть у всех. То есть там как твои дети себя чувствуют, как твои дети себя чувствуют, как твои дети себя чувствуют, как твои дети себя чувствуют. Или там Дуйко спрашивает, как дети чувствуют, и я дальше повторяю, дети чувствуют, дети чувствуют, дети чувствуют. В этот момент тот человек, который, допустим, я там в кресле парикмахера, и меня парикмахер постригает. И я не хочу спрашивать за детей, но хочу, чтобы человек сам начал эту тему. И говоришь, как дети чувствуют, как дети чувствуют. И мысленно, как эхо, повторяю. И человек, который постригает, говорит, кстати, мои дети вот там болеют вирусом или еще что-то. То есть это происходит за счет вот такого эзотерического эха. Я это очень широко дал, все методы влияния на окружающий мир и окружающих людей, эмпатические, антиэмпатические, методы ментального влияния, астрального влияния и так далее, каузального. Я это дал в своем семинаре, который называется «Саман», по-моему, 4 или 5 часть, «Магическое влияние». Там я рассказал о том, как создавать волны, что такое эхо, как создавать элементы или усиливать элементы опасности рядом с вами. Там, допустим, человек рядом с вами находится и там хочет сделать вам какую-то гадость. Вы можете создать при помощи определенного образа опасность. И этот человек, глядя на вас, будет думать, что вы опасный человек и с вами связываться не нужно. Ну и, в общем, этих методов там я дал около 200 или 150. Івана, доброго вечора, доброго, придбала семінар «Швидка заміжжя». Пройшла його, все сподобалось. Не тільки потрібно пройти його, а потрібно кожен день його виписати для себе ті практики, які дав на цьому семінарі. І після цього кожен день там або мантру, або якусь там техніку і використовувати. Якщо це використовувати щодня, то я вам обіцяю, ви дуже швидко знайдете свою жертву. Ладно, гарного, коханого. Чи вдасться мені зустріти чоловіка і коли? Коли не знаю, а вдасться так. Ви ж гарна. Гарним, що там гарним зустріти когось, я вас прошу. Гарним зустріти не важко, а ось як зустріти такого, щоб і подобався, і ще й з грошима був, і ще й там гарно відносився до вас. Це вже сложно трохи.
Эльвира Витаминка. О боже мой, всем добра. Машаллах. Андрей Андреевич, ваши практики, шумы уникальны. Ваши вебинары смотрю всегда. Жаль, что прикупить пока не получается ваши семинары. С отправкой проблема. Бывает, пусть все решается. Наталья Тимошенко. Восхищаюсь вами, золотой учитель. Столько упорства и труда, бесконечно признательна вам и вашей семье. Молодцы. Ух. Упорства мне хватает в моей жизни. Когда я был маленький, мой отец говорил: почему ты такой упертый? Как ты можешь так дисциплинированно чем-то заниматься? И вот я был маленький, если, допустим, решил на йогу ходить, и после этого йога у меня была. Ходил я там 7 или 8 лет на борьбу, классической борьбой занимался, уже никто не ходил. Человек приезжал только ко мне. И ходил на баян, потом на трубу, потом на морзе, потом там какие-то еще, ну там куча всего, цирковое искусство, литературный кружок, стихи сочинял и так далее. В шахматы играл, на трубе дудел и так далее. Но это делал с упорством, бесконечным, жестким и так далее. Но в детстве мои родители все время говорили: ты очень упертый человек. Почему ты такой упертый? Я сейчас понимаю, с одной стороны упертость это плохая черта, а с другой стороны это целеустремленность. Получается, мое упорство, которое было у меня в раннем возрасте, оно перешло в целеустремленность в моем, наверное, уже Вот человек живет полжизни, сколько человек живет? 100 лет. Вот я первую половину уже прожил. Так что мне еще вторую половину. Но если в первой половине тренировка, то на второй половине надо уже 100% гнать нормально. А то уже тренировка надоела. Там, знаете, тренировка сначала рост, потом школа, потом секса хотелось. Секса уже не хотелось, потом денег хотелось. Нет, сначала было так. Сначала была школа, потом хотелось секса, но никто не давал. Потом хотелось денег и секса, а потом деньги там начали появляться, а потом мы давать начали, а потом уже пришло время, когда уже ничего и не хочется. Ну и появляются новые такие мотивы, чтобы сделать для мира. А это уже новая ориентация человека. Что сделать для мира, что сделать для семьи, как это все вокруг себя организовать и так далее. Вот это так мир меняется. Знаете, наверное, у каждого человека одинаковые вот такие побуждения. Только человек ради чего-то или для кого-то, или для себя, или ради себя может это делать. В этом только и отличие. Пусть мои ученики будут, как я, тоже будут такими же целеустремленными, пусть эта целеустремленность будет. Целеустремленность моя, она не связана с тем, что я хочу и сделаю. Нет, я делаю это не так. Я хочу, и после этого обычный человек делает так. Он говорит: я хочу, и вот мой путь один, единый. Я делаю по-другому, я делаю так. Вот задача. Какие есть пути к этой задаче? Их 100. Буду тренироваться, достигнуть горы разными путями. Потому что если по одному пути невозможно подняться, то есть еще наверняка другие пути. Будем это делать другими путями. И я сталкиваюсь обычно, не хватает знаний, я обучаюсь, не хватает целеустремленности, не хватает бесстрашия, не хватает еще что-то. Ну, сцепляю зубы и бегу. Бесстрашие, вот надо, значит, еду, говорю, встречаюсь, общаюсь. Не хватает целеустремленности, сажу, изучаю тему, беру специалиста или общаюсь с специалистом, беру чью-то консультацию или нанимаю специалиста. Ну как-то так это все устроено. Любий наш гуру, доброго вечора. Рада бачити і чути, як завжди. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи справді в моєму роду були целителі? Так. І чи варто мені цим шляхом йти? Так. Мені здається, вам вірю безмежно. Ви правильним шляхом хочете йти, Елена Смальченко. Я вам дуже рекомендую пройти мій семінар, який називається «Целительство. Третя частина, і стати самим найліпшим целителем. Я не знаю, є таке слово целитель? Целителем. О. І ви можете стати самим найліпшим, самим гарним, самим відомим целителем у своєму регіоні і місті. Давайте, я в вас вірю. Неля Бармина. Добрый вечер, Андрей Андреевич. Обожаю коды, мантры. Скажите, пожалуйста, когда мы с мужем переедем в мою квартиру?
Нет, в этом году, который будет, еще не переедете, к сожалению. Может быть, даже через пару лет. Почему? Ольга, восхищаюсь вашими трудами и вашим талантом. Желаю вам и вашей семье всегда быть здоровыми. Скажите, что мне нужно откорректировать? Дальше. Занимаюсь продажей недвижимости. Только думаю, что мне нужен новый объект. Сразу через пару дней мне предлагают продать объект новый. Вот покупателей привлечь трудно. Как проработать это? Спасибо. Очень легко проработать это, пожалуйста. Смотрите. Где находятся покупатели? Смотрите, покупатели находятся обычно в тех местах, где есть большое количество людей. А где есть большое количество людей? Большое количество людей есть в социальных сетях. А вы уже должны быть специалистом в социальных сетях. То есть вы должны ежедневно вести какую-нибудь группу в Telegram, группу, которая будет в Facebook, группу в Instagram, где вы будете рассказывать, делать шорты, и даже YouTube канал, где вы будете делать рилсы. Вот, допустим, мы с моей женой разговариваем, она говорит: у тебя очень хорошо растет твой Инстаграм, твоя Инстаграм страница, как ты это делаешь? Я говорю: я постоянно выкладываю рилсы по 10 штук в день. И меня смотрят много людей, ставлю хэштеги и меня находят. Она говорит: нет, а я сторисы делаю. Я ей показываю: смотри, если зайти в сторис, то сторис смотрит 300 человек, 200 человек. А если зайти в рилс, то смотрят там 2000 человек, 10 тысяч человек. Тогда зачем сторисы, если смотрят на рилсы? Ну, иногда сторисы, если ты что-то хочешь там очень быстро сказать. Но в основном это рилсы. Но все же заходят, кому-то смотрят сторисы. Но для того, чтобы найти кого-то нового, ты должна привлечь людей рилсами. И это ошибки. А кто смотрит сейчас, кто читает тексты? Да никто не читает тексты. Сейчас, по моему мнению, тексты читают, но я не знаю кто. И, допустим, там, а почему мы не пишем тексты? Кому они нужны сейчас, эти тексты? Кто их читает? Человек привык уже, ТикТок, он смотрит только видео, в Фейсбуке он смотрит только видео, в ТикТоке смотрит видео, в Инстаграме смотрит видео. Уже эти фотографии, они уже не интересны. Уже даже девочки, когда с купальниками там что-то делают, то уже стараются шевелиться и делать видео. Почему? А уже просто стоящая в образе женщина уже никого не интересует. Как-то так все изменилось уже в сторону динамики, знаете, и... Поэтому к чему я вам говорю? Снимайте каждый день 100 видео. Маленькие видео о том, почему это нужно, зачем это нужно, где это находится. И вновь долбите, выкладывайте. Вот если вы на протяжении месяцев по своему объекту сделаете 300 рилсов, и такая стена, и такая обкладка, и такое вот это, и такое это, даже одно и то же можете говорить. Бесконечно раз под разными ракурсами. И постите это, вы найдете своего покупателя. Просто вы считаете, что быть продавцом — это просто быть продавцом, но тут быть продавцом одновременно подразумевается уметь продавать. И тут уметь продавать тоже все ерунда. Кому продавать? Людям. А где людей взять? Они все в социальных сетях. Сейчас нет ни одного человека, которого нет в социальных сетях. Все где-то в каких-то находятся. Так что обучайтесь. Сейчас можно, вот у вас есть свободное время, чем вы занимаетесь там? Ну, я не знаю, сидите, там, читаете что-то. А что нужно делать? Открывайте YouTube и пишите, как продвинуть свою страницу в случае, если я занимаюсь недвижимостью. И смотрите опыт других людей, ищите страницы, которые похожи, или обучаетесь, как продвигать Instagram. Есть где-то даже такие каналы, там 30-50 видео, каждое видео там по 5-7 минут. Вот можно за 2 дня посмотреть и стать откровенно хорошим специалистом. Слова, которые не понимаете, там сторисы, вбивайте в интернете, что такое сторис, читайте, что такое сторис. Рилсы, вбивайте, что такое рилсы, читайте. Как сделать рилс, вбивайте, как сделать рилс, вам там объясняют. Хэштеги поставить, вбивайте, как поставить хэштеги, есть ли программы, или пользуйтесь там GPT-чатом. Сейчас без этого ничего не продается. Сейчас весь бизнес, он перешел сейчас в сферу социальных сетей. Хотите вы в это верить или нет. Все можно продавать, используя социальные сети. Какие самые лучшие? Сейчас в Гугле никто ничего не ищет. Все ищут в Ютубе. Потому что хотят сразу смотреть на видео. Уже купить сотовый телефон раньше люди искали в Гугле. Сейчас ищут в Ютубе.
Раньше не покупали, там, раньше инстаграмы продавали. Сейчас, кстати, тоже. Если одежда модная или если человек хочет что-то дорогое, то все ищет вот в таких социальных сетях. Инстаграм, он более гламурный. Ютуб это просто открытие, потому что он настолько сейчас переплюнул Google. Я не знаю, что Гуглу нужно сделать, чтобы через Google кто-то начал что-то покупать или искать. Скажите, пожалуйста, стоит ли моему мужу сотрудничать с Вороновым по продаже карьера, щебня или ничего не получится? Нет, киданет его. Мария Агеева, здравствуйте, Андрей Андреевич, подскажите мантру или практику для поддержания, обретения внутреннего спокойствия. Легко, утром садитесь с открытыми или закрытыми глазами и просто сидите. С открытыми или закрытыми глазами думайте о чем угодно, но максимально контролируйте расслабление тела. Вот 10 секунд прошло, пошевелились, расслаблено тело. Снова думайте и напрягайтесь. Говорите, так, расслабляюсь. И вот это расслабление, на нем нужно акцентироваться в момент того, когда вы медитируете, с закрытыми или с открытыми глазами. Каждое ваше расслабление фактически делает вашу устойчивость. И в дальнейшем ваше состояние поддержания и внутреннего состояния, и невозможности вспыхнуть, и вот этой равновесия внутреннего, это все производится за счет как раз контроля вашего напряжения. Мысли появились, вы напряглись. В этот момент говорите себе, расслабляю плечи. Снова там напряглись, расслабляю плечи. Научитесь так делать, скажите мне большое спасибо. Это очень эффективно. Оленка, вітаю, шановний Андрій Андрійович, а я вас, Оленка. Мені дуже допомогла ваша зелена нитка. Майже забула про поперек, дякую, але ніяк не складається заробітком. Оце до чого? Скажіть, будь ласка, що маю зробити, щоб заробляти і радіти? Пройти мою першу сходинку езотеричної школи Кайлас. Ось що вам потрібно. Ось що вам потрібно. Але ви хочете магії. Кожен день, коли ви будете вставати, кажіть собі слова. Йова, просто Йова. Можете кожен день казати 3 слова. Іва, Ява і Йова. Іва, Ява, Йова. Іва, Ява, Йова. Іва, Ява, Йова. Ось так робіть кожного дня на протязі 1 місяця. По 108 раз. І буде завжди у вас робота, і покращиться і можливості, і все буде гарно. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, будет еще замужество? Смарт-шоп. Вот если бы я знал, как вас зовут, Смарт-шоп, как мне спросить у высших сил, Смарт-шоп будет, кто она или он? Замужество, тогда вы женщина. Ну как я вас посмотрю? Картинки нету, мордочки нету. Мне как, Смарт-шоп просматривать? Покажите Смарт-шоп 34. Показывает, что будете замужем еще, все нормально. Ірина Андре. Здравствуйте, Андрій Андрійович. 2 місяці назад залишилась без роботи, зараз у пошуку нової, маю багато хобі. Чи зможу я заробляти добре на своєму хобі? Так. Здравствуйте, Андрей Андреевич, что такое инкарнация? Нет, инкарнации не бывает, бывает реинкарнация. То есть человек умирает и после чего рождается. Это религиозное течение, которое основано буддизмом, и сам Будда, и которое является как бы проявлением или квинтэссенцией некоторых индуистских течений, в которых считается, что реинкарнация не существует, или если существует, то человек может становиться или не рождается больше на земле и так далее. Будда, в свою очередь, сказал, что есть причинно-следственные связи в виде событий, а также человек рождается, и то, что он нарабатывает в этой жизни, является для него кармой, которая передается в следующей его жизни. И считается, что его реинкарнация — это новое рождение в новом физическом теле. То есть они считают, что душа человека, она постоянная, но в отличие от христиан, которые считают, что после смерти человеческая душа дальше не рождается, а находится в определенном месте, где она ожидает суда Божьего и ждет того момента, когда этот суд наступит, то в этом случае реинкарнация или буддизм, он говорит о том, что человек умирает, после этого рождается, после этого умирает, после этого рождается. И душа человека не изменяется, она все время перерождается в новые тела, вновь и вновь, целью которой является достижение высокого духовного опыта или просветления. Ответил, да.
Валентина Черно. Доброго дня, Андрій Андрійович. Скажіть, чи получится в дочки поменять профессию? Так. Здравствуйте, Андрей Андреевич, ученица школы, спасибо. Скажите, пожалуйста, какой бизнес мне начать? Страшно уходить с госработы, но оставаться нельзя. Устала от интриг. Неужели вы думаете, что вы имеете право сейчас бросать работу? Вы не имеете права сейчас бросать работу. Почему? Вам необходимо стать специалистом, хоть в чем-то, потому что вы не являетесь специалистом. В юриспруденции тогда вы можете открывать юридический бизнес. Возможно, вам необходимо посмотреть, как люди зарабатывают деньги, посмотрите видео успешных людей, полистайте, там, возможно, там, логистикой заниматься и так далее. Кто, кроме вас, может вообще выбрать для вас какую-то работу? Но могу сказать, ладно. У вас будет хорошо получаться работа, которая будет связана с красотой и услугами красоты. Я не знаю, что это такое. То есть вам необходимо либо парикмахерскую открывать, либо открывать какие-то салоны, либо там салоны загара, либо салоны депиляции, либо взять там, нанять людей, либо обучиться тому, как там делать инъекции, филлеры ставить, либо нанять таких людей, либо одним словом, все, что связано с красотой и модой, у вас будет получаться 100%. Скажите, что делать с бесконечным роем мыслей в голове? Спрашивала у родных, диагностировали подключки или даже бесы. Прошу, ответьте, что делать, как бороться. Каждый раз, когда у вас рой мыслей в голове, говорите: стоп, вот это, что разговаривает, кто ты? И оно будет у вас снова разговаривать с вами. И вы мысленно говорите: пошло, этот рой в голове пошел от меня, и дальше матом. Пошел с меня вон. И все, если каждый день делать и посылать этот рой в голове матом, то рой в голове исчезнет. Здоровья, богатства, успеха, удачи, везения, любви. Как приятно, конечно. Большое спасибо и вам тоже. Здрасте. Купила и практиковала Сангая 40. Скажите, пожалуйста, можно ли его практиковать в 2025 году? Да, можно. Можно ли носить кольцо в виде змеи в год змеи? Спасибо за ответ. Конечно. Что обозначает змея? Змея обозначает стабильность, змея обозначает защиту, змея обозначает постоянство, змея обозначает верность, змея обозначает женщина. Является элементом проявления змеиного. Не напрасно в Камбодже говорится о том, что змея была единственной женой их самого главного правителя бога мира. И у него была змея, ее звали Нагай. И вот они в это верят. Но я могу сказать, что в действительности, когда женщина носит змею, или даже когда мужчина носит змею, то появляются и деньги откладываются, и возможности появляются. И знаете, у змеи нет ног, и у змеи нет большого рта. У змеи вообще, если разобраться, мало вообще что есть. Если над кем-то Бог поиздевался, то это 100% над змеей. У нее только одно есть, это яд, и то есть ужи, у которых даже яда нет. То есть они самые несчастные, плавающий такой червячок. Видит он плохо, запаха они не чувствуют. Вообще, как они выживают еще и в пустыне? Тем не менее, змея, она очень дисциплинированная, змея, она может защитить, змея никогда не выбрасывает своих детей, доводит зародышей до ума или там откладывает яйца глубоко. И символ змеи — это символ хороший. Символ змеи — символ женского начала. Если женщина змею носит, она наверняка выходит замуж. Это проверено, и в эзотерике это широко используется. Какое имеет значение, если бьется посуда? Если ломается техника, бьется посуда, горит лампочка, это говорит о том, что у кого-то очень накопились претензии к окружающему миру, поэтому это и бьется. Я всегда говорю так: лучше пусть посуда бьется, чем морды. Поэтому лучше синицей по рукам, чем журавлем по морде. Поэтому пусть бьется посуда и не появляются скандалы, и страсти, пусть не бушует гнев. Я вообще хочу, чтобы люди, мало ли что я хочу. Я хочу, чтобы люди умели прощать, чтобы могли сдерживаться, чтобы не орали, не били, не дрались, не ненавидели. Боже, в каких страстях люди живут. Иногда посмотришь и думаешь: боже, как это такое возможно? Для меня это, конечно, но не темный лес.
У меня были такие в жизни моменты и опыт, когда я жил с одной девушкой, она мне устраивала вот такие штуки. И я после этого спросил у самого близкого человека, у своей мамы. И я ей говорю: мама, мне жить с этой девушкой или нет? Она говорит: ну любишь ее, да. А как она, что тебе не нравится? Я говорю: ну вот там, вот это делает, вот это орет, обижается подолгу. Она говорит: ну тогда сними ее со своей шеи, не нужна она тебе. Ну и в этот же вечер эта девушка мне говорит: все, я уйду сейчас к маме, мне все надоело, я хочу. А ругня была из-за сумки там какой-то. И я в этот момент подумал: а точно, пусть идет. И говорит: да иди. Иди, я не хочу. И все, с этого момента говорю: все, больше не хочу с тобой, иди вообще, все. Хочешь идти, иди. И помог ей, вызвал такси, вынес сумки и говорю: все, езжай к маме. А еще месяцев 8 донимала меня: давай, я все, извини вообще, я тебе все про... Да зачем ты мне нужна? Кто на чьей шее сидит? Пожалуйста, какое имеет значение, если б'ється посуда? Пусть не б'ється. Добрий вечір. Чи є космоенергетика і рейки негативними егрегорами? Щиро дякую за відповідь. Якщо вам щось допомагає, то хай це буде. Якщо рейки допомагають людині бути зціленою, то хай ця рейка существує. Якщо допомагає космоенергетика комусь цілитися, то хай допомагає. Я хочу вам сказати, нікого не слухайте, бо якщо одна людина може допомогти іншій людині і допомогти на 100%, що та людина позбавиться болю чи позбавиться захворювання якогось, то та людина, яка це допомагає, через неї працює Бог. Бо тільки Бог дає людям захворювання і тільки Бог допомагає. Тому людина, яка допомагає рейками там, чи космоенергетикою, ця людина фактично є тим проводом, який об'єднує людину хвору з самим Богом. А та людина, яка допомагає, тільки носить це. А це все рейки, космоенергетика, цілительство, це все інструменти. Тому нікого не слухайте. Хочете цим займатися, можете цим займатися. І ніякою це егрегорами, там, цим іншим не являється. Егрегором це, що таке егрегор, потрібно знати. Егрегор це об'єднання енергії, де кожна людина хоче бути на самому верху цього егрегору, а всі люди, які знизу, вони хочуть підніматися в цьому егрегорі. Наприклад, енергія грошей. Людина приходить в егрегор і хоче бути найбагатшою. І хоче це бути найбагатшою, і що їй потрібно знати? Якщо вона стає на іншу людину, то вона підіймається в егрегорі. Но як би вона не підіймалась, вона повинна знати. Якщо людина знаходиться в егрегорі, то буде в неї мало грошей, чи буде більше грошей, вона завжди буде їх хотіти, це основа егрегора, і завжди страдати, коли в неї будуть ці гроші. Бо ціль кожного егрегору – це страждання. Тому якщо ви чуєте, почуваєте, відчуваєте, що ви знаходитесь в такому егрегорі, то ви повинні його лишити, чи знати, як з ним працювати. А ось як знати, як це залишити і що потрібно робити, це можливо продивитись мої перші ступені, перші сходинки школи Кайлас, де я про це все даю інформацію. Приходьте, якщо у вас є бажання змінити свою судьбу цілком, 100% від початку і до самого кінця, і зробити так, щоб діти були щасливі, і у вас є останні гроші, купіть мою ступінь, і купіть мою сходинку, пройдіть і ставайте іншою людиною. Я вам кажу, якщо це вам не підійде, якщо у вас не буде змін, напишіть мені, я вам верну ці гроші. Подскажите, пожалуйста, будут ли у меня дети? Да. Как татуировки влияют на судьбы? Если татуировка вдохновляет, значит судьбу улучшает. Если татуировка ухудшает состояние. А вообще я могу сказать, гневные татуировки убирают, допустим, гадости какие-то из жизни. А, допустим, татуировки, в целом татуировки, это любые татуировки, которые есть на теле, они защищают человека. Поэтому не стоит препятствовать или нервничать в случае, если кто-то из близких делает татуировки. Плохого в этом ничего нет. Могут ли какие-либо изображения
на теле привести человека к падению или к разрушению. Никогда, никаким образом. Что бы человек ни написал, ни нарисовал, и что бы он ни сделал внешне со своим телом, это никогда, никак не повлияет на его судьбу в плохую сторону. Почему? Дело в том, что кожа не влияет на душу. Понятно? Поэтому, что бы вы ни нанесли и что бы вы ни делали, если это на душу не влияет, а не влияет на душу, то... А защита? Да, если девушка сделала татуировку и там вся в розах или еще чем-то, то это ее защищает. Поэтому, как бы она не была голой, она всегда будет в татуировке, а это своего рода одежда. Вот придумал на ходу. Добрый вечер, Андрей Андреевич. Можете как-нибудь помогать, что брату семью этот год дети будет благодару? Какие слова надо сказать? Кто мне может объяснить, что она хочет от меня? Что вы хотите от меня, уважаемая Адибикян? Как-нибудь помогать, что брату семью в этот год дети будут благодаря? Какие слова? Не знаю, зайчик. Так я понял, у брата нет детей. И вы хотите, чтобы у брата были дети. Складываете руки и говорите, представляете своего брата и представляете его жену, как будто они обнимаются, а между ними на уровне их живота находится ребенок. Красивенький такой, с обозначенными половыми органами. Представляете, будто между ними он находится в полумесяце. И говорите, какие вы красивые, какие красивые у вас руки, какие красивые ножки. И после этого, какой красивый ребенок, и пальчики красивые, и ножки красивые, и глазки красивые, и ушки красивые, и волосики красивые. Вот если будете в начале Нового года так делать, то родят, если все хорошо. 18:41. Вера Платонова. Добрый вечер, Андрей Андреевич. Сын стал агрессивным после марафона 13. После тантра-мантры перепугался, наверное, переругался. Со всеми родственники. Что с ним происходит? Спасибо за ответ. А у вас есть желание просто обвинить меня в том, что происходит естественным путем. Объясняю вам. Дело в том, что ваш сын растет. И это подразумевает определенные идеи. Гормональный фон изменяется, у ребенка появляется агрессивное поведение, которое связано с переизбытком тестостерона, усталостью, неврозами и так далее и тому подобное. Вы же его втягиваете в то, что он занимался и марафоном, и тантрой, чего он 100% не хочет делать. Но то, что вы делаете, правильно, и это хорошо. То, что ему плохо после какого-то марафона, это хорошо. Я могу сказать, что вот вчера я читал тантра-мантру, и эта тантра-мантра, она была связана отчасти с блудом, потому что если в человеке живет дух блуда, то женщина не женится, не может найти себе мужчину, ни замуж не выходит, не может найти. Мужчине тоже постоянно плохо, потому что он спит уже с одной, все время смотрит на какие-то сиськи-письки, не может никак сосредоточиться, ему все время хочется то одну, то другую, то третью, и никак не может остановиться. Это все без блуда. Он живет у нас в чреве, обычно живет в нижней части нашего живота. И именно без блуда своим животом лежит прямо на энергии кундалини. И если блуд есть, то кундалини поднять нельзя. У меня была история, когда-то ездил на кундалини-йогу, и мастер, который кундалини преподавал, он спал с девушками, которые к нему приезжали. После этого я собрался и уехал. Почему? Без блуда. Если у человека есть без блуда, то поднимать кундалини и там что-то с ней делать, ну вообще глупая идея. Именно поэтому я хочу сказать, что вчера, когда я читал мантру, вот эту нашу тантра-мантру Шабрия, да, я читал вчера, Шабригю, и она была посвящена как раз устранению беса блуда, который поможет женщине выйти замуж хорошо, мужчине. И у многих детей, которые слушали, у некоторых детей пообкакивались ночью. Пописывались, пообкакивались. Почему это произошло? Без блуда выходит с фекалиями очень часто. У некоторых такие вздутия были, знаете, там сегодня прямо там 100 человек написал: Андрей Андреевич, меня так вздуло. И я прямо со всеми переругалась. Этот бес, он так будоражит. Ничего страшного. Эта инфекция нашей мантры уже есть в животе, бес выжить не сможет. Поэтому это все выйдет. А то, что у мужчины происходят изменения,
Уважайте эти изменения, он мужчина, восхищайтесь ими. То, что переругался с близкими родственниками, ничего страшного. Пусть занимается своими делами, пусть этот человек занимается тем, чем ему приятно, знаете. Если там бес какой-то в нем находится, он погаснет. Если после марафона очень долго его там терзало и мучило, и он там взбесился и так далее. Ничего страшного в этом нет. Любые эзотерические практики, которые привожу, в итоге делают человека лучшим. Никто не может сейчас сказать на 100%, если бы он не проходил марафон, был бы он лучше сейчас или нет. Вообще я хочу сказать вам, отпустите его, занимайтесь вы марафонами своими, тантрами, не тяните его с собой. Его жизнь, делайте жизнь свою своей. Отстаньте от него, правда. Добрий вечір вам. Підскажіть, Андрій Андрійович, чи варто мені вставляти імплант зуба? Так, варто обов'язково. Зробіть це. Подскажите, пожалуйста, в каком направлении мне идти в плане развития бизнеса? Или в своем городе оставаться жить и где жила? Да, в своем хорошо жить. На один вопрос отвечаю. Мой племянник говорит, что на нем порча, не может сдать на экзамены. Нет, это порча на тех, кто принимает экзамены. Потому что они хотят, чтобы им взятку дали, а им не дают взятку. Вибачте, будь ласочка, це в мене батарейки сели. Как они так быстро могут садиться за один раз. Так вот. Бог не дает болезни, их причина некомпетентные врачи по незнанию пациентов в нашей стране неудивительно. Отвечаю. В моей жизни была такая история, две женщины абсолютно разные, они обе взрослые. У одной была опухоль груди с левой стороны, такая твердая, ей сделали гистологическое исследование, взяли биопсию и на 100% подтвердили. Причем у нее была еще и язвочка такая и так далее. У нее еще вредная дочь, и там вредный муж и так далее. И она не ездила ни в какие храмы, она неверующий человек, она продолжала заниматься. Я ей при этом говорил, что опухоли сами по себе не исчезают, там ничего такого не произойдет и так далее. Вам надо обязательно проходить сейчас химиотерапию, потом делать резекцию, после этого удалять это все. И она говорит, ну что ж, Андрей Андреевич, я принимаю это, буду дальше вести, сколько проживу, столько проживу, лечиться не буду. Я уже взрослая. Пусть гниет, а потом, если не сгниет, я принимаю, буду радоваться и так далее. И такая яркая женщина. Экономист, она преподавала в институте экономику. Потом проходит время, она приезжает ко мне и говорит, вы представляете, я ездила к маммологу, и маммолог сказал, опухоли нет. И она после этого грудь показала, я грудь всю потрогал и говорю, нет опухоли. Нет опухоли. Но так не бывает.
Я вам говорю, так я говорю, вы чем-то терли, не терли. Вы там что-нибудь пили, я знаю, там методы такие есть, там янтарь принимают. Нет, в церковь ходили, нет, молились, не молилась. А что вы делали? Ничего не делала. А что у вас за это время было? Ничего не было. На отдых ездили? Нет. А куда-нибудь вообще по стране переезжали? Никуда не переезжали. Ну, с мужем, может, помирились там или что. Ничего, кто-нибудь умирал? Никто не умирал. Я хочу вам сказать. И второе, такая же самая ситуация. Цирроз был у женщины билиарный, причем такой неизлечимый уже там. И вот лежала, муж уже ее похоронил, уже даже написала завещание, уже дети поприезжали и так далее. Потом на Пасху вышла и начала ходить, пошла на огород, и после этого сняли диагноз уже там через, чуть-чуть больше, чем через год. Что ела, что пила, ничего не ела, ничего не пила. Ела просто там вот что дается, точно так же. Далее, еще одна история. На ровном месте ребенок был здоровый, родился здоровый, до 11 лет дожил. В 11 лет у ребенка муковисцидоз ставят. До этого муковисцидоз — это генетическое заболевание, которое проявляется с момента рождения. Человек рождается с этим заболеванием, и его сразу видно, и разные видны проявления, то есть видны пальцы в виде барабанных палочек, у ребенка там муколитические проблемы, то есть у него там пневмонии очень частые появляются, либо там панкреатит и там плохой диагноз. А здесь ребенок до 13 лет жил как нормальный, а потом раз у него там за 3 дня пальцы стали другими, и у ребенка начался кашель, и ребенок там... И вот все начинают за волосы браться, что ж такое, что произошло. Все врачи говорят, не может быть. Он с рожденным муковисцидозом, он был врожден. Вы что-то неправильно смотрели, его никто не досматривал. Так он из такой семьи, где все всегда досматривали. Ребенок был здоровый, не было патологии. За 1 год у ребенка килевидная грудь стала, ребенка появился рахит, и ребенок там через 2 года умер. И тут, знаете, у меня появляется такой вопрос. А может, все-таки правда Бог дает болезни? Может, все-таки правда Бог дает болезнь? Знаете, когда-то и врачи дают. Но есть такое, что и не врачи. Вы знаете, всегда есть третья сила. Я как человек, который с медицины пришел в эзотерику, убеждаю вас, что третья сила существует. Помните, Воланд когда-то говорил, он говорил, поверьте, я никому не скажу. Вы что, считаете, что Бога нет? И он говорит, я не скрываю этого, Бог есть. Он говорит, да ладно. Ну вот я тоже, как человек, который... по идее, родился абсолютно неверующим человеком, могу сказать на сегодняшний день, что Бог есть. У каждого персональный. Для одних Иисус Христос. Верю я в Иисуса Христа? Несомненно. Самого красивого, самого золотого, самого любимого, самого висящего, самого помогающего, самого... Верю ли я в апостолов? В каждого. В Андрея, в Петра, в Георгия, во всех. Самых красивых, самых золотых, а в ангелов тоже. А верю ли я в Аллаха, самого золотого, самого красивого и слава его. Если бы его не было, все было бы плохо. Бисмилляхи рахмани рахим. Ля филя даус рахмани рахим ассалям алейкум. Верю я еще в кого-то? Верю. Я верю. Я верю, и это хорошо. Потому что когда у человека есть вера, то человек с верой не боится умереть, потому что у него всегда есть шанс. А если без веры, то только умри и все. С верой удобно жить, потому что не страшно, потому что Бог создал, ты не знаешь, когда умрешь, Бог знает. Поэтому, если Он создал, если все в Его руках, да, тогда будем жить. Тогда все в руках Бога. Тогда что нужно делать? Уповать. Говорит, верю в Бога, вожи в Его руках, все, будем жить, все. Я все равно проживу эту жизнь от начала и до конца. Мой выбор, прожить ее счастливо или нет. Тогда чем отличается счастливый человек от несчастливого? Счастливый человек — это тот, который веселый, а тот, который несчастливый, грустный. Тогда я однозначно прямо сейчас выбираю быть веселым. А-ха-ха-ха. И веселый, улыбаюсь жене, говорю с утра до ночи, я тебя люблю, я тебя люблю, я люблю тещу, я люблю жену, я люблю детей, я люблю проснулся, я люблю заснул, я обожаю вас, обожаю то, что сейчас происходит. Встану, закончу программу, пойду и буду обожать всех. Я выбрал для себя такой путь, вот он прекрасный. Хоть и маниакальный, как говорила когда-то одна моя знакомая.
Елена Демченко. Здравствуйте, Елена. Елена. 50. Стоит ли жить дальше с Сергеем? 55. Как с ним жить? Стало болеть. Может, с ним связано? Злой стал, странный. Может, есть кто-то? Живем 10 лет. Хорошо было бы продолжить с ним жить. А почему он злой? У него гипертония и повышается артериальное давление. И депрессия. А вы ему давайте от депрессии, там, допустим, аналоги агамелатина, там какой-нибудь там агнестию, или агнести, или какой-нибудь флуоксетин, или может быть там, что там есть еще? Какие там есть еще? Мелитор, люмидат. И давайте ему от давления, купите тонометр, мерите, он скорее всего из-за давления этого артериального, из-за бессонницы, из-за простатита, из-за вздувания кишечника, из-за этого всего у него постоянно плохое настроение. Конечно, какое оно должно быть? Очень часто люди, с которыми вы живете, они неплохие, им просто плохо. Еще раз хочу сказать, люди очень часто, которые с вами живут, они неплохие, им просто плохо, они повзрослели. А человек взрослея начинает иметь заболевания. В 45 лет начинается гипертония, в 50 лет начинаются проблемы сосудов, начинаются проблемы кишечника, панкреатиты, проблемы печени. Потом в 60 начинаются уже сильные проблемы там разные. У женщин там с предстательной железой, у женщин там с маткой, климактерический период и так далее. У каждого неврозы есть, неврозы создают, там один лежит, ничего не может, но он не лентяй, у него неврастения, ему помогать необходимо. Но мы думаем, что это чисто психологическое, что именно к вам плохо. Так кому вы нужны? Человек, может, выживает уже, у него сил нет. Может, надо обратить внимание, взять за ручку, прийти к врачу. Пусть послушает, а он боится, может, думает, да вот это сейчас я ляпну, что у меня там болит пипетка, она мне прогонит, скажет, а ну тебя в баню. Что это вы сдаетесь? 10 лет прожили с человеком, а теперь он такой бурчащий, и вы готовы его выгнать, как ненужную собачку Павлова? Что это такое? А ну-ка соберитесь, не делайте так никогда. Мы должны защищать тех людей, которыми мы живем, и за которых мы перед Богом несем ответственность. Поэтому бурчит, в больницу его отведите, за руку возьмите, сам он не пойдет. Может, зубы ноют, может, позвоночник постоянно болит, может, пипетка, геморрой, может, у него депрессия. Это все лечится. Уделяйте ему внимание, может, ему просто отдых нужен, отключите его от работы, там, может, он голодный хронически, может, ему там что-то, а вы сразу к бабе ходите. Тут до бабы надо еще, знаете, здоровье иметь. Вы очень хорошо о мужчинах думаете в 55 лет, которые бегают налево и направо. Ну, вы даете. Есть, конечно, такие, но большая редкость. Это такие бегают, которые там 30 лет, 45 лет. А те, которым 50, они пришли там один раз там. Слушайте, их один раз или там их по чуть-чуть уже изменой назвать стыдно. Они потом ни женщинам этим не нужны, никому. Они там их убеждают долго. А что женщинам этим надо? С молодыми можно было бы влюбиться, а с такими только денег попросить. Знаете, и то иногда и денег нет. Говоришь, да, что такое? Простите. Любите мужчин, а не слабый пол. Забула з іменинами. Всіх благ вам у вашей... Ой, дякую, дуже приємно. Добрый вечер, Андрей. Слушаю ваши первые бесплатные ступени. Скоро заработаю на платные. Скажите, смогу улучшить я свое здоровье? Да. Помогите, глаза слабо видят. Ну, чем я вам помогу? Зайчик мой. Чем? Принимайте L-аргинин. Очень хорошо для глаз. Добрый вечер. Подскажите мантру для духовного роста. Легко. Моя любимая. Но как же вы ее запомните? Ну вот подскажите мантру для духовного роста. Вы ее сейчас запомнить решили? Мне очень нравится мантра Ом Кришная Васудевая Харе Параматмане Паратат Клишанашая Говиндая Намо Намах. Вы ее запомните? Мне нравится Намаратна Трая, Намо Валакитишвара Эбот и Сатвая Маха Карника, это где-то Умтары Тутары, Туры Сарадуста Продустама Макрите Джампэстам Пээмаха Эбанхэ Хум под Сарадустам Пани Туры Соха. Вот вы ее запомните сейчас. Ну вот это мантры духовного роста. Очень хорошая есть мантра, она знаменитая, их две, для духовного роста. Первая мантра. Ом Мани Падме Хум.
Мое сердце как красивый цветок. Вторая мантра, очень известная. Ом Ахум Ваджрагуру Падма Ситхихум. Господи, пусть я поумнею. Она вот так звучит. Господи, пусть я буду разумным. Дай мне уразумение, Господь. Спасибо за разъяснение татушек, успокоили меня. А вы там бубнели. Не делай, не делай. Да нормально все, слушайте, это так безопасно. Если это вдохновляет человека, посмотрел, там мама написано, о. Надо у жены спросить, может я сделаю татуировку, какую-нибудь мантру. Но я их так много знаю, придется так зататуировать себя, что не будет ни одного свободного места. Ладно, тогда лучше ни одной. Дело в том, что если одну делать, то тогда нужно все, потому что их все люблю. А если все, то места не хватит. Все, тогда ладно, или все, или ни одной. Ех. Будь ласка, підскажіть. Альбіна питає, будь ласочка, підскажіть, як зустріти своє кохання? Моя ріднесенька Альбіночка, як зустріти своє кохання? Могу рассказать. Представляете, будто указательным пальцем рисуете вокруг пупка золотой бублик. И представляете это на протяжении дня 4 раза. Потом представляете, будто между ног у вас, или в пупке у вас, или там, где живот у вас, пылесос. И вы делаете так, как будто пылесосом втягиваете что-то. А если вы мужчина, тогда не пылесос, а бронспойт. Представляете, бронспойт и брызгаете. Но бублик и мужчинам, и женщинам представляют. Мантру какую? Мантра для того, чтобы выйти замуж, самая такая простая, такая короткая есть. Ом мам драм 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 намо. Ом мам драм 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 намо. Вот такая мантра. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Что вы думаете о болезни Паркинсона? Уже 2 раза была передозировка леводопой. Леводопу нельзя отменять, нужно ее все равно принимать. Я рекомендую увеличить дозировку леводопы, не отменять, даже если передозировка была. Но вы должны знать, что есть исследования, которые утверждают на сегодняшний день, что применение 3 граммов L-аргинина способно восстанавливать нервные ткани и очень помогает людям с Альцгеймера и Паркинсона. Поэтому найдите L-аргинин, каждый день принимайте 3 грамма. Можно купить у меня чистый в моем магазине tf.ua. Прямо в сухой форме L-аргинин в порошке. Принимайте по 3 грамма. 3 грамма там ровно вот этот колпачок 1 грамм. 1, 2 и 3. И после этого выпивайте. Кстати, если у мужчины 50 лет, принимайте L-аргинин. Это на 100% лучше Виагры любой. Первый день принимайте L-аргинин утром. Очень хорошо. Второй день утром в 2 раза лучше, чем в прошлый раз. Если принимать на протяжении 1 месяца мужчине в 50 лет L-аргинин по 3 грамма ежедневно, то спустя 3 месяца, то 1 месяц, спустя 1 месяц, цифры все телефонные запоминаешь. Слова придумывать или находить, или вспоминать не нужно. Эго не исчезает, мозги работают, депрессия уходит, потенция улучшается. И самое приятное, мышцы растут без физических тренировок. А у женщин улучшается коронарное кровообращение, мозговое кровообращение, улучшается гормональный фон. И самое важное, у взрослых людей преклонного возраста, как вы написали, может улучшаться состояние мозга, особенно или нарушений каких-либо при Альцгеймере, там, при деменции. И эта информация есть, была во всяком случае. Но вы знаете, что я заметил? Была в прошлом году опубликована огромная статья в Lipid Journal и в
в ассоциации, Всемирной ассоциации здравоохранения, где писалось об исследованиях L-аргинина, которые там, и прямо много-много было монографий, которые там L-аргинин при деменции, при детском слабоумии, при эпилепсии, при шизофрении, при импотенции, при. И было прямо целый ряд исследований, китайских и американских, и там прямо там по 20 лет их проводили. А в этом году я хотел вновь рассказать про L-аргинин и решил найти эти исследования. И статью из Википедии убрали, и статью из этих всех сайтов убрали. И я так говорю, о боже мой, почему? И написали статью уже в этом году, 2024. Написали, да, применение L-аргинина в ходе лечения заболеваний Паркинсона, заболевания Альцгеймера, деменции, заболеваний там БАС, заболевания там боковой амиоспатический склероз и заболевания там РС и там куча всего при там импотенции. Это все не доказано. И все, и убрали эту статью. Так как же не доказано, если я читал эти клинические исследования, если я читал, как это все происходило, если я сам своими глазами читал каждую из этих статей с доказательствами, с участниками, сколько людей участвовало, какие были там тенденции. Я подписан на этот журнал, скачивал это и читал на английском языке с переводчиком. Также нужно знать, что на сегодняшний день говорится, что массированные энцефалопатии мозга, они должны устраняться при Паркинсоне формирующейся, должны устраняться медь-содержащими препаратами. Поэтому и есть, кстати, исследования, где говорится о том, что если с леводопа или там, с мамантином дополнительно принимать препараты меди, то очень улучшается на длительное время состояние человека. Главное не отменять. В чем проблема леводопы? Леводопа, Пекамерц, мамантин — это препараты, которые нельзя отменять. Ваш мозг нуждается в них. Если вы отменили, то после этого дозировку нужно увеличивать. Если вы отменили, после этого дозировку увеличивать. Не отменяйте. Плохо закончите. Начали — пейте. Заказали короны, кинскит. Будет у нас второй ребенок? Конечно. Если да, уже в следующем году, скорее всего, это и произойдет. Дуже дякую, мені так давно ніхто не називав рідненька, так приємно. Ой, ви моя рідненька. Скажіть, пожалуйста, наш синочек Денис знайде девушку? Да. А чи є мантра проти алкоголізму? Є. А скажите, зачем мне ее вам давать? Вы что думаете, я тут раздатчик мантр просто? Вот мое желание раздавать мантры. Кстати, зачем я здесь? Кто может сказать? А, точно, пора заканчивать вебинар. Розкажіть про зелену нитку, и чи вона при грыжі поясниці пару років? Конечно, берете, одеваете зеленую нитку, при грыже поясницы носите, грыжа исчезает. За какое время? Ну, за 2 года, может за 1 год. Еще усиливается эффект, если лежать каждый день по 30 минут на аппликаторе Ляпко. Скажите, будет ли развиваться мой новый бизнес в 2025, лучше оставаться на старой работе? Показывают оставаться на старой работе. Як довго можна приймати індол, бікарбінол для розсмоктування кисти в молочной залозе? На протяжении хотя бы 4 месяцев. И не вариант еще, ну, не на 100% может. Возьмите мастопатин, такой препарат моей компании, и возьмите мазь от мастопатии. Правда. И еще принимайте L-тирозин. Это препарат для щитовидной железы, но он очень влияет на узлы в грудной железе. И в случае, если это не злокачественное, то очень эффективно помогает. Нет, звук есть у нас еще, есть же звук, раз. Ребята, ну что, звук заканчивается, батарейки садятся, будемо заканчивать і ми. Ще раз всіх вітаю з Днем Андрія, це свято наше українське, яке ми святкуємо завжди.
Я бажаю всем счастья. И теперь на русском языке. Я желаю всем счастья. Сегодня у нас праздник День Андрея. Почему День Андрея такой замечательный? В свое время Андрей задавал вопрос Иисусу Христу о том, как ходить по воде. Ну и мы знаем этот ответ, знаете. Но я могу сказать, что Андрей как раз это тот человек, в образе которого была самая наивысшая преданность. Потому что каждый по чуть-чуть как-то предал Иисуса Христа, а Андрей ни разу и никак. Ну и вы знаете, в действительности это имя, которое в действительности может быть как очень честным и очень преданным, так и наоборот, абсолютно бесчестным, лживым и негуманным. Поэтому, наверное, это зависит от... Я когда-то говорил, знаете, это, наверное, как вырастить какой-нибудь плод. Если плод в хорошей земле, то вырастает прекрасное дерево. А если плод в плохой земле, то вырастает какое-то непрекрасное дерево. Саксаул. И поэтому, скорее всего, это очень важно. В случае, если Андрей рядом с теми людьми, которые его обожают, то вы сможете видеть перед собой защитника, верного, постоянного человека. А если рядом будет ругань, ложь, обвинение, то рядом с вами может появиться чудовище. Поэтому любите Андреев, как, впрочем, и всех остальных мужчин и женщин. Любите свои семьи. Пусть в ваших сердцах будет доброта в виде солнца. Пусть от пламени этого солнца греются те люди, которые вас любят. И пусть сгорают от пламени этого солнца все люди, которые вас ненавидят. Большое спасибо за участие. До свидания, друзья. А еще обязательно подпишитесь сегодня на мой канал. И поставьте лайк, потому что нас смотрит 1300 человек. А пальчик вверх поставило только 37. Ай-яй-яй, как нехорошо. Но когда закончится, вы мне здесь, каждый из вас написал целую кучу сообщений. То перейдите после окончания... И когда чат закроется, в комментарии и напишите 1000 комментариев. Напишите, потому что таким образом у вас сможет, канал будет продвигаться, и эзотерикой сможет заниматься большое количество людей. Я же хороший человек и даю хорошую информацию. Вообще искренне желаю, чтобы люди жили счастливо. Возможно, мои вот эти слова, они помогут еще кому-либо, кроме вас. А вы можете помочь мне. Ну и на этом все. До свидания. Так, пора выключать. Вся информация, которая есть о марафонах и о чем-либо еще, есть на моем сайте duyko.guru. Где найти сайт? В шапке профиля или же под описанием данного видео вы сможете найти переходы. Там есть переход на сайт, переход на разные сайты мои или моей компании. И можете ознакомиться с продукцией компании «Тибетская формула», продукцией Мизони и продукцией Duyko Маркета и перейти на сайт самой школы duyko.guru. Большое спасибо вам. До свидания.